Мурзды, почему ты перевелась в нашу школу? Я не хочу об этом говорить. Почему? А потому что она не сама перевелась. Ее выгнали с прошлой школы. Выгнали? Что? Так, все по местам. Эй, Поля, почему ее выгнали? Молнии. Что? Какие еще? Ай! Мурзды, ты... Так, Мурзды, это что еще такое? Нам обещали, что в нашей школе ты этого делать не будешь. Простите. Быстро за последнюю парту. Мурздей, ты какашка. Мурздей! Еще раз такое повторится и пойдешь с родителями к директору.